Всем доброе утро, и мы сегодня вот так вот спали. Я с Алисой, я на собранном диване, и Алиса вот так вот придвинутая в кроватке. И я вот так вот ее постоянно успокаивала, когда она там просыпалась, держала ее за ручку. В принципе, она не просыпалась ночью, нормально. Мы спали, мы выселили Лешу в ту комнату, так как он тоже болеет. В общем, лазарет у нас в детской. Будем теперь так спать, пока не поклеим обои, так как все равно приходится постоянно двигать мебель, отодвигать, чтобы что-то делать. Карнизы сегодня планируем. Сегодня у Русланчика утренник, кстати, сыночек, на который ты, к сожалению, не идешь. Ты жалеешь, что не идешь? Нет. Нет? Надо позвонить маме твоего друга, чтобы она подарочек твой забрала. Что, Руслаш? Зуб болит? Зуб? Там растет зуб? А что? Поцеловать? Горло болит? А что, горло болит, ты мне показываешь на щеку? У меня здесь болит. А почему ты здесь показываешь? Потому что рядом. Вот Ну, здесь. очень рядом. Ничего не рядом. А? У тебя даже силы нет подняться, потому что ты кашу не ел с утра. Наконец-то мы выбрались с Лешей на свет Божий. Едем в детский мир покупать Руслану подарки. Он хочет Лего Бионикл. Леша у нас, как всегда, с выполненным долгом мусорными пакетами из дома выходит. Это, наверное, в каждой семье. Муж выбрасывает мусор. Хорошо, сегодня нет ветра. Уже давно нет ветра здесь. Я опять бундосю. Вчера вообще все деревья там, когда я ходила на почту, были заледенелые. Сейчас покажу, если мы дойдем. О, кстати, я забыла сказать, я вчера в этом пуховике нашла 600 рублей. Вот Прикинь. куда они делись. И еще сейчас смотри, сколько разных мелочей нашла. Давай сюда, живем, Новый год. Так приятно, когда какую-нибудь курточку достаешь, а там оказывается деньги. Смотрите, девчонки, как красиво. У нас все в инее. Все деревья, елочки. Мы уже дома, и я вроде думала, что мы это все положим под елочку. Но как только я отвернулась, Руслан вытащил все подарки из пакета. В общем, Лего Бионикл у нас собирает вот такой вот. Мама, поможешь? Принеси коробочку, я покажу. Второй вот такой. Чудик. А третий от другой бабушки, от прабабушки. Вот такой. И его можно объединять с другими. Вот так. Что все каникулы будет чем Руслану заняться. А еще вот такой вот свисток неоновый, который светится в темноте. Мама, поможешь? Пришли домой, а нас тут ждут блинчики от мамы. Также принесли подарок, то, что родительский комитет собирал. По 500 рублей, в общем, собирали, и вот такие подарочки сделали. Хорошие, здесь много таких вкусных конфеток шоколадных. Вот, Киндер, M&M's, Миллер. Сгущенка, наверное, не там. Да, я шучу. Всякие такие, короче, батончики, твиксики. О, вот это я любила. Фрутелла. Да, прикольно было. Степ. Помнишь, когда вот эти степ появились, все от них фанатели? Купали постоянно.
том году же Skittles. тетя ездила в Москве, запаковывала такие подарки. Да? Мгм. В общем, будем все вместе кушать. Когда я была маленькая, я, правда, ни с кем не делилась своими подарками. Меня родители выпрашивали. Ну, дай, Карин. А меня всегда так бесило. Блин, ну что, себе не можете сделать? Вы же мне А у нас сделаете. так получалось, что много детей было, и эти подарки всех собирали В кучу? в кучу. О, не, мы так никогда не делали. Я помню, мы еще на подарки с папой в карты играли. В секу. И папа И тебя папа нас облапошивал. облапошивал, и он выиграл все наши подарки. И мы сидели ночью, плакали. Мама говорит, я такая просыпаюсь сквозь сон. Этот сидит рядом в горах, короче, конфет, и мы такие с сестрой ревем. Еще же папа прикалывался, типа того, что все, думаете, я вам верну. А мы такие, пап, ты же нам вернешь подарки. Он, не, вы же проиграли, так что типа нет. Ну, возвращал, конечно, на утро, когда мы наревелись. Сегодня уже пятница, и кто-то готовится к Новому году, а кто-то делает ремонт. Блин, у меня в этом году вообще нет никакого предновогоднего настроения, если честно. И все идет не так, как мне хотелось бы. Мне хотелось бы, конечно, чтобы к Новому году у нас уже все было готово, но, увы, реальность такова, что сейчас мы доделываем ремонт в спальне, и диван не готов. Ну, в общем, вы сами знаете, да? У нас вот эта сторона очень солнечная. У нас, кстати, началось строительство школы, что очень радует, потому что в последнее время ходили слухи, что школу строить не будут, что отказались ее строить. И когда будет, неизвестно, но, слава богу. Причем здесь они работают в 3 смены. И ночью, и... Сейчас уже ночью не работает. Не работают ночью? В общем, это время, где-то месяц, да, они работали по ночам. Сейчас вот уже и днем пригнали технику. Занимаем VIP-места. Будем смотреть, как работает муж. Больно. Больной, да? Ну ладно, тебе же сегодня не было температуры. Ну, не было, я ж должен пожаловаться. Руслана кристаллики выросли. Ты видел, да? Они прям такие острые. Угу. Я видела на YouTube прям такие громадные кристаллы, но это, наверное, какой-то другой наборчик. Там и ведро большое, а это такие маленькие. Кстати, тут завелась плесень маленькая. Вон там зелененькая. Видишь? Угу. Леша забрал лепку, и, в общем-то, мы недовольны, потому что, посмотрите вот на эту. Она какая-то вся грязная, поколотая, кривая. И Леша сказал, что если бы не дата, так скажем, да, то, что мы не успеем, если будем заново ждать другую лепку, сделать камин к Новому году, то он бы вообще это не стал забирать. Плюс еще нас обманули по размеру, то есть вот эта вот лепнина, которая спереди, она должна была быть метр, а здесь 93 сантиметра. И теперь из-за этого целая запара, как сделать, чтобы все было красиво, да? Ну, угол. Угол, да, угол, в общем, теперь проблема с углом нам. Так что не знаю, что тут Леша придумал, сейчас будет командовать. Сегодня тут у нас зритель. Клеют в гипс нашу поклевку. Да-дай. Угу. Сначала мочат кисточкой. Это что, пыль убрать? И пыль убрать, и увлажнить, чтобы она быстро впитает, ты ее не растянешь. Здесь уже есть.
Вот, в принципе, и косяк. То есть из-за того, что Длина. да, не хватает длины, как они говорили, что будет метр, на самом деле минус 7 сантиметров меньше сделали. По факту больше, чем 7, потому что Даже больше, да? всегда оставляется приблизительно 5 сантиметров. Ну, когда лепку делают, например, метр, ты покупаешь 1,5 метра. Почему? Потому что там края, они всегда неровные бывают. Их все равно надо формовать ровно 90 градусов. Вот. И как бы дают всегда В общем, запас. заливка. А это было всего запас. 93 сантиметра. И вот теперь вот это придется наращивать Да. Лёше. Я, правда, еще не знаю, как он это будет делать, но у него какие-то идеи есть. И вот здесь он тоже будет наращивать, но это он специально сказал, сделал, чтобы легче было нарастить, чем отпиливать. Вот так вот. Вроде бы так кажется все быстро, не знаю, у меня такие воспоминания, как будто тот камин вообще так быстро был сделан. А нет, тоже были свои трудности. Вот это вот вообще косячно сделали, видите, у нее как будто перекосило. Ну, то есть у нее вот эта верхняя часть, она не ровненько над нижней, а вот туда ее влево клонит. Плюс вообще сам рисунок плывет. Вот эти вот штуки, как у нас на том камине 1 в 1, и квадратики. И вот эти квадратики тоже 1 в 1. А вот шляпки здесь были только большие. Их тоже придется уменьшать, тоже еще не знаю, как это Леша будет делать. Сегодня уже суббота, и камин выглядит вот так на данном этапе. А мы ждем опять врача, потому что теперь Алиса затемпературила, видимо, заразилась. Или от папы, или от Руслана. У нее под 39 со вчерашнего вечера температура. У Руслана до сих пор держится небольшая температура. У Лёши, в общем, я пока только одна держусь. Ну и мама. Так что на такой вот не новогодней ноте, не праздничной прощаюсь с вами. И надеюсь, что в следующем влоге уже будем здоровыми.